Shh. О, это ужасно. Очень плохой человек. Я надеюсь, что мой магазин не ограбят больше, чем 4 раза за сегодняшний день. Просто делай это. Вот вам, городские ребята. Мощность двигателя 300 лошадиных сил. Обычные танцы причиняют боль. Смотри, куда едешь. Это плохо для моей страховки. Я классная девчонка. Вот вам, городские ребята. Обычные танцы причиняют боль. О, надо же! Вот вам, городские ребята. Слава богу, есть ремни безопасности. Крикеты? Какой приятный момент. Я бедненькая, старенькая, мелкая машинка. Осторожно! Обычные танцы причиняют боль. Мощность двигателя... Это было круто, но Барт пропал, а я ничего не сделала, чтобы найти его. Возможно, тебе следует проконсультироваться у профессора Фринка в обсерватории. Похоже, ему известно все, кроме одного, и зачем я сюда вообще пришел. Профессор Фрэнк! Профессор Фрэнк!